Так, дивіться, короче, бензинчик залили. 4 літри заходив в бак он. Тут от, бачите всього. От. Масилка залили грам 300, тоже по щупам. Заливаємо як? Заливаємо до тих пор, поки у нас вот этот щуп не буде наполовину мокрий. А не лять просто. Якщо прилить много, то поводуваю сальники. Якщо не долить, він не запуститься. Вот видите, вот половина вот щупа. Вот. Видно, да? Наполовину щупа. Масло залили, вот. Это самое главное требование. Сейчас открываем, так. так. Тут Делали. Вот, тут заворачиваем. И сейчас будет первый пуск на матюльке. С упаковки. С упаковки. Вон. Сделали скрывание. Так, а ну давай затягивай подсоси. Делали. Вот здесь э, выключить. Это рабочий режим, и вот подсос зимой. А, тут не надо? Не-не-не, вот, там... там э, а, это и тягай, ставь вот так ногу и вот тяни. Можно сначала оф сделать? Не-не-не, вот ну так. Давай. Все, тяни. Не, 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 неправильно стоит. Все, уже... все, вот первый путь. Вот он на подсосе скачет, ему плохо тын-тын-тын-тын-тын. Убираем. И вот он так прощит. Наших, наших э 60 дБ. 225. 225 вольт, 50 герц ноль ноль вот часов ноль вот мы ему даем красочку вот тут <существует> Сегодня у нас 2 800. Значит, тут чтобы у нас по лампочкам сеть, э -э, перегруз. Тут когда будет перегруз, лампочка будет красная гореть. на максимум? 2 киловатта. А, Типлой, да? киловатт. Киловатт. круто, ну, не пугайся. Круто. о о вот. 2 кВт. 2 кВт? Да, не, -не, не включай, Виталий. 2, 2 сделай. 2? Че, вот это 2 кВт. Вот не достает выключать. Сейчас два килограмма. А ну вес 2 а ну давай поднимай. Сколько вес? Не-не, да, за, за кольцо бы. Сколько? 22 килограмма весит лифан. А ну подожди, я его покручу-то. А если была пластмасса? А если было была пластмасса, то было бы 15 килограмм.